Добрый день! Сегодня мы находимся на интересном объекте. Это дом каркасный. В нем мы установили печь-камин чешского производства ABX модель Rigon. Дополнительно мы сделали противопожарную стенку, облицевали ее натуральным камнем талькохлорид. На основание положили стеклянную пластину и хотим вам во всем об этом рассказать и показать. Камин мы уже растопили, прогрели его, положили небольшое полежко, так что вы могли оценить высоту горения пламени, саму печь, относительно меня я 1,80 м высотой. Противопожарная стена выполнена из талькохлорида, внутри силовой каркас с базальтовой ватой и плитами антифлейм. Основание у нас выполнено в стекле, стеклянная плита, которая выдерживает высокую температуру и выдерживает массу печи. Но при всем при этом дом каркасный, дополнительного фундамента под печку не требовалось. Система дымоудаления здесь магма, окрашенная в черный цвет сразу же термостойкой краской. Заодно хотим протестировать, какая температура отходящих газов у самой печи и какая температура на самом дымоходе, на трубе сэндвич. Сам корпус печи, видно или нет, 116, 154, 160 спокойно может быть на рамке, даже до 200. Цокольная часть 130, 150 градусов. Смотрим по дымоходу. Этот элемент у нас без изоляции, он голый. Имеем температуру примерно 170-180 градусов. Дальше у нас установлен сэндвич-шибер поворотный. И снимаем температуру на трубе сэндвич. 65 градусов. То есть если внизу у нас температура 170-175, то на трубе сэндвич на первом голом участке всего 67-65 градусов. Поднимаемся к потолку, проходу кровли 52 градуса. Это у нас на трубе сэндвич. Сделана разделка. Температура на фланце всего 40 градусов. Печь Rigon чешского производства, завод ABX, имеет простые регулировки по горению, которые спрятаны за дверцу, что не мешает, здесь нет лишних рычагов на самой печи. Сейчас попробуем ее порегулировать. Регулятор находится за этой дверкой на магните. Довольно-таки прикольно. Есть подача воздуха на колосниковую решетку, есть подача воздуха на приток воздуха с улицы. Внутри мы сделали подключение, гофрированный рукав. И дальше приточка идет непосредственно с улицы. Я думаю, в обзоре мы это вам покажем. Сейчас у нас форсированное горение. Мы уменьшаем подачу кислорода в камеру сгорания. Заработали шклерочки. Прикрываем еще одну подачу воздуха. И пламя будет потихонечку успокаиваться. Это называется режим длительного горения. Поленьев у нас не так много сейчас в камере сгорания. Будь их чуть побольше, можно было увидеть еще северное сияние. Но мы сейчас не растапливаем печку, лето, довольно-таки уже жарко. И мне уже начинает капать. Печь имеет линейный нагрев. То есть здесь, вот в этой обстановке, плюс сам тальк, он довольно-таки сильно нагревается, потом еще аккумулирует и отдает тепло. Пламя успокаивается в таком режиме, спокойно может до 8 часов ее томить, эту печку. Преимущество талька в том, что он, конечно, аккумулирует тепло, и вся эта стенка, она будет потом уже отдавать его обратно. Даже тогда, когда печка остынет. На основании мы использовали стекло. Вот оно сейчас поднагрелось. Здесь ламинат, кварцвинил. Вообще мы рекомендуем использовать стекла даже на плитку, так как она укладывается со швами, заполняет затиркой. Когда выпадают угольки сажи, то они забивают эти места. Ну и сложно довольно-таки их отереть. Получается, что весь ваш красивый шов дальше будет идти вот черным в грязи. Либо вы постоянно вымывать, либо просто купить напольную плиту. Выглядит это, конечно, бомбически вживую. Еще одно преимущество этой печи в том, что, сняв верхнюю плиту, мы можем спокойно загрузить туда камни ABX для теплонакопления.
Либо мы можем использовать тот же талькохлорид и заполнить все вот это вот пространство. Можешь подъехать, покажу. Все вот это пространство для того, чтобы заложить теплоаккумуляционными камнями. Как только печка начинает остывать, в работу подключаются именно теплоаккумуляционные камушки. Так что на зимний период самое то. Рекомендую. Очень понравилась идея с дровником, которая оформлена такой в стиле лофт, в металле. Много кто делает, много где я видел, но эти ребята, здесь есть логотип, можно будет посмотреть, как называются, про дровники вроде как. Придумали следующее. Сюда подвели провод к трансформатору, который подает питание на диодную ленту. И вы можете спокойно управлять с телефона самой подсветкой, плюс привязать ее к умному дому. Как бы выглядит вообще топчик. Мне очень понравилась идея. Ребятам респект. Считаю, что в этом проекте мы использовали печь именно по назначению, дополнительный источник обогрева, плюс на зимний период при отключении электричества печку можно дополнительно загрузить теплоемкими камнями. И в этом пространстве, тут open space, идеально подходит именно сама форма печи, форма цилиндра. Она вытянутая, вместе с дымоходом с черным, смотрится довольно-таки круто. На этом у меня, наверное, все. Это был краткий обзор печи ABX Oregon. Следите за нами, будем рассказывать еще что-нибудь полезное.